любит снег. У него очень много стихов, где есть снег, есть зима. Вот. Это, наверное, можно было бы и не петь, но поскольку когда-то пелось, я вам спою все это. Домой, домой.
магазинах ничего не было, Аська была маленькая, надо было ездить, добывать продукты. И очень часто ездили в Салтыковку, там были магазины неплохие. Да, все проходит. Что-нибудь о России, стройках и молодьбе. Все у меня о России, даже когда о себе. Я среди зелени сада и среди засухи рос. Мне непонятно отрада ваших бумажных берез. Видел я, как выбивалась Волга из малых болот. Слышал, как песня певалась и собиралась в поход. Что-нибудь о России, стройках и молодьбе. Все у меня о России, даже когда о тебе. Вот, ну ладно, возьмем сейчас опять большой сборник. Ну, просто так попою тогда. Ей снится крылатый, стреноженный конь и нежная чья-то ладонь. И от этого сна пробудится она, все не может от этого сна. Ей снится лежащий у ног богатырь, и замок, и снег, и снегири, потому что она пробудится от сна, все не может от этого сна. Ей снится турнир и брецание лад, перчатка и брошенный взгляд. От этого сна пробудится она, все не может от этого сна. Но и рыцарь, и мальчик, один человек, улетел словно в будущий век, потому что она пробудится от сна, все не может от этого сна. Вот тоже такой странный сюжет, да? Такой как средневековый какой-то. Стихотворение, которое, как я недавно узнал, было посвящено Ларисе Миллер, еще молодой. Она души не приняла, а я старался, так старался, что не свои забыл дела, и без иной души остался, я говорю о ней. Она жива, она по-прежнему светла, она живет, переживая, но там, где я сгорел дотла, с ним все на свете забывая, и я говорю о ней. Это мысль о тебе на случайном листе.
оставляет нечаянный след. А была у тебя очень белая прядь, потому что был холод и скуп. Но она потеплев стала прежней опять от моих прикоснувшихся губ. Ты шагнула в квадратную бездну ворот, все слова унеслись за тобой, и не смог обратиться я в тающий лед, в серый сумрак и снег голубой. Я забыл, что слова те, что могут помочь, наивысшая край немоты. Это ранняя рань, это поздняя ночь, это улица, это не ты. Это кровную тишь, это светлая мгла, это мука стиха моего. Я хочу, чтобы ты в это время спала и не знала о том ничего. Однажды проснется она со мной совершенно одна. Рукой пустоту она тронет, разбудит ее и прогонит, и надво закрется замка от призрака и двойника. Так что же это все-таки было, какая нас сила сводила, я выйду, пойму. Сподвигло вашего покорного слугу написать целый рассказ большой. Художник выставлял тела, плоды и ручьи, которые писал близнец, не знаю где. Он выдавал его картины за свои, а сам его держал на хлебе и в воде. Легенда хороша, она сильна и седа. Плоды, ручьи, тела, богиня хороша. Но ради двух-трех слов восторга и суда, как мается душа, как мается душа. Есть такой рассказ Томазо и Джакомо «Воробьи». Вот вальс о родине. Серый денек, белый летит снежок, сердце мое он на лету обжег. Помнишь ли ты наш удивленный сад, наши мечты тысячу лет назад? Я по тебе буду грустить всегда. Помни о том, помни во все года. Перешагни через один пролив, переступи через один разрыв. Желтый денек, желтый летящий шар, переступи через один пожар. Я здесь один, ветки твоей побег, между чужбин русский порхает снег. Белый денек, белый летит снежок, сердце мое он на лету обжег. Помнишь ли ты наш убеленный сад, наши мечты
тысяча лет назад. Я по тебе буду грустить всегда. Помни о том, помни во все года. Прозрачно совершенно, да? Стихи. Если выйти, то споем. А музыку я оставлял на потом, на позднюю молодость в доме пустом, на позднюю молодость, на иногда, где многое выключено навсегда. А музыку я оставлял на потом, я думал, что с нею останется дом. Часы коротать, да растягивать век под музыку словно под ливень и снег. А на завтра ее оставлял на вчера, на те ожидающие вечера, когда нам известно, что снова никто опять не придет, несмотря ни на что. Но скоро расцветает, как зелень зимой, то снег отряхая, приходит домой, она наполняя дыханием дом, которую я оставлял на потом. Приходит, как запах снегов и цветов, приходит, а я, как всегда, не готов. Не знаю, что делать, не знаю, как быть, не знаю, как мне о себе позабыть. Ведь музыку я оставлял на потом, на позднюю молодость в доме пустом. Уж лучше б я тебя не знал, и лучше б я тебя не видел, чтоб ты не делала глаза, как будто я тебя обидел. Чтоб ты не делала глаза, как будто я тебя обидел. Прости, что с круга не собьюсь, поскольку лет уже немало, и, к сожалению, не сопьюсь, хоть спится вовсе не мешало. Не ложь слова, что под душой. Мужчины бьются, как под ножи. Уж лучше б ты была чужой, чтоб дольше выглядеть хорошей. И лучше б я тебя не знал, и лучше б я тебя не видел, чтоб ты не делала глаза, как будто я тебя обидел. Мне осталось только Божье время, своего, на что попало, больше нет. Я люблю тебя, несказанное время, прожитых и не кончающихся лет. Сколько улиц исчезает, сколько страсти у оттаявшего в памяти следа. Если б знала ты, какое это счастье, невозможность, невозвратность никогда. Я забыл свою первую строчку, а была она так хороша, что как взрослый на первую дочку я смотрел на нее не дыша. Луч по кляксам, как по чечевицам, колыхался и млело в груди. Я единственным был очевидцем посвящения, тот миг позади, но до ныне всей кровью в рассрочку за свое посвящение плачу. Я забыл свою первую строчку, а последнюю я знать не хочу. Как будто нет других поэтов. Пишу, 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 зачем быть прожигателем рассветом и сочинителем поэм?
сломав перо, бумагу, скомков, ближайший лес за три версты, бегом от предков и потомков, от злобы дня и доброты, но лишь завижу лист зеленый или прошлогодним прошуршу, опять пишу, как заведенный. Куда, зачем, кому пишу? Когда случается в судьбе провалы темени, не надо думать о себе в прошедшем времени. Тогда сырой землей дохнет родной суглинистой, и хризантемой пахнет поблекшей инистой. Гляди в провал, во тьму гляди, гляди, разглядывай, но все, что будет впереди, не предугадывай. Живая ночь, живая тьма не вечно тянется, она прояснится сама, сама прояснится. Так это я уже читал. Вот две песни. Какая осенью молодая в душе тоска, как колокольчик дорвал дая издалека. Окно от дома до сарая бросало луч. Какая терпкая, сырая стояла ночь, и ветер соснами беспокоясь, а где вокзал? Все время наезжал, как поезд, и исчезал. И наступала тут такая вдруг тишина, что только бабочка ночная была слышна. И снова поездом сосновый гул налетал, и юный стих о жизни новой в душе витал. Но громом в воздухе осенним стало тише, как перед светопредставлением провалом крыш. И только стих пока молчал, ночью укрылся, жаждал жизни без начала и без конца. Было время, льнул я к любой судьбе, думал о других, о чужой родне, а сейчас я думаю о себе и о тех, кто думает обо мне. Это удивительно, я один. Хорошо качается снежный мрак, с малых начиная до больших сиди, доживу и сдохну, не заметив как. Было время, по следу бежал бегом, ты меня обидела, ушла в слезах. Догоню, пусть думает, что я кругом виноват, пусть в собственных паду глазах. Только пусть не плачь, зачем я так? С недругом из жалости пил до дна. Хорошо качается снежный мрак, она не будет никогда одна. Было время, льнул я к любой судьбе, думал о других, о чужой родне, а теперь я думаю о себе и о тех, кто думает обо мне. Вот эта книжка 7-го года. А, есть, да? Да, эта книжка 99-го года. Вот. Ну, Елена заботится о том, чтобы вы переиздавали. Она так для него была действительно как для Куджавы, если не жена, да? Ну, не знаю я. Я хочу сказать, что я, например, стараюсь все читать при жизни.
На всякий случай. Нет, я просто... Мне жена настолько человеком был личный, что ей будет это... Нет, вы понимаете, иногда есть люди, которые готовы этим заниматься, главное, чтобы не препятствовали росту. Вот в чем дело. Ну да. Милая, дождь идет, окна минуя косо. Я ведь совсем не тот, чтобы задавать вопросы. Я ведь совсем другой. Я из того ответа, где под ночной пургой мечется тень поэта. Муки знаменитого поэта, как прилюдно не был бы затравлен, это все-таки одно. Есть другое, в глухомане где-то человек унижен и ославлен, а затем и вовсе обесправлен, и никто о нем не знает. Но в час ночной, когда не в виде света, книжку он читает, небо тих, муки знаменитого поэта, для него больнее мук своих, а поэт подъемлет тост, он в Риме, всех несчастней. Непримиримый. Да. Когда-нибудь, когда меня не будет, когда я буду в будущем и прошлом, о настоящем я не говорю, среди стихов прочтут мои стихи, с любым бывает. Я не боюсь воскреснуть, я боюсь, что будет слишком шумно. Я в жизни так однажды закричал, что у меня совсем сорвался голос. И что бы я потом ни говорил, меня перебивали громче, громче. Когда же голос мой восстановился, мне все равно внушали и внушали, повысьте голос. Ну хорошо, повыше. Но и вы слух навредите. Слушать научитесь. Так вот стихи. Я их пытался даже кричать. Но все равно они звучали, как шум дождя, его не слушать можно, как снегопад, не слушать можно тоже, как разговор не для чужих ушей. Несколько дней назад выпал огромный снег. Преображенный сад, лес глядит из-под век. Несколько дней назад выпал пушистый снег. Несколько дней назад я совершил побег. Несколько дней назад, несколько дней назад выпал волшебный снег, лес полонив и сад. И подошел мороз к тающему окну и разветвился вдруг ветками по лицу. Пальмы белели там, с елками пополам, веточки и стволы самой седой иглы. И я пошел туда, в праздник ветвей льда, тропочку продышал, весь туда убежал. Ты в этот миг вошла, где же ты позвала? Нет меня, пуст наш дом, в саде, в лесу я том. Видишь ли этот сад? Несколько дней назад выпал волшебный снег. Несколько дней назад я продышал кружок, видимо, неспроста, и сквозь него ушел в сказочные места. Там и, так и брожу я там, жду, когда ты придешь, там, где по всем кустам иниевая дрожь. Я по тому снежку в наши вернусь места, лишь к моему кружку ты приложи уста. Несколько дней назад выпал огромный снег, несколько дней назад я совершил побег. Это короткий путь, просто меня вернуть. Я ведь и сам вернусь, только лишь вернусь. Да? А, сейчас. Угу. Ребят, ключик у нас. Вот. У лошадцы. Вот ключ. А, не надо, потом...
Ты вправе думать посетить больницу, где я все о себе да о себе, что воронье за окнами клубится, что льдисты хладил путь через столицу. Мне все равно, что все равно мне каково тебе. Ты принесла мне сахар и обновки, хотела рассказать, как день прошел, как ты упала возле остановки, как холодно одной, как путь тяжел, когда летят толпой птицы эти, а я все о себе да о себе, не о тебе единственной на свете, на ледяной изменчивой тропе. Ты вправе думать, исхудав щеками, все обо мне в дороге, обо мне, что сердце у меня, наверное, камень, что я, как эти окна в стороне, ты вправе думать. Но когда ушла ты, когда безлюдным стал приемный зал, я в многолюдном гомоне палаты шептал в подушку все, что не сказал. Ты о больной руке, о трудной доле, и я все о себе да о строке, которая не стоит малой боли в твоей душе и в маленькой руке. На улице пустой, воронье дрема, ворочается снег по городьбе. Одна утеха, что ты плачешь дома, а я не дома плачу о тебе. Ты вправе думать, ты в нежнейшем праве, но я в одном сегодня без вины, что думаю в подушку не о славе, а о любви, в которой мы верны. Равны, простите. Вот. А вот сейчас я еще спою вам пару песен, которые как-то выпали. А, и еще сначала стихотворение. 536-е. Я в ужасе бегу от жизни и тихо возвращаюсь к ней на цыпочках. Из-за угла выглядываю, как там слизни, еще ползут стезей своей. Все так же бабочку игла подкоруливает тонко, или махаон, подобно мне, с глазами умного ребенка, листа шершавую изнанку, предпочитая спозаранку, застыл в тени и в тишине, а над лужайкой виснет чад, и ветки так растрепыхались, как будто множеством зеркалец играют дети и молчат, и все мерещится мне палец, у чьих того они кричат. Я в ужасе бегу от жизни, и страшно мне, что я живой, что мертвый тополь в укоризне еще качает. Вот, еще одна песня. Мне ни разу не удалось Соколова спеть целиком. Всегда что-нибудь забывается. Так как-то получается. Тихонечко. Почему ты не спишь? И гляди. Только листья шумят, только дождь идет. Ты кого-нибудь ждешь? Не придет никто, потому что все спят. И дождь прошел, даже мокрая бабочка в раме спит. Отдохни, никаких происшествий нет, за окном не горит. Потому что не спит трава, не влажнеет земля от большой росы. И кузнечик задумался, может встать и оспорить какие-нибудь часы. Я не сплю, потому что у всех застав отдыхают стволы от дневной жары.
Я очень рад, что мы сегодня поговорили о Владимире Николаевиче. Он замечательный, был действительно человек. Вот. Ну, его стихи, в принципе, есть и в интернете очень много. О нем статей много есть. Ну, чего вы такие? Кстати, в пластинке, вот в диске, есть одна забавная опечатка, там одна моя песня попала в Соколовский. После вашей стихи она написана, что Соколова? Ну, я просто, она попала в этот диск случайно. Сейчас, как же она? И когда разводно прорёт на привычное место встал белой ночи прервал над чугунной вязью моста. Ну вот эта вот песня. Это ваши стихи. Это мои стихи. Это вообще моя песня, но она чисто случайно туда попала. Надо какую-то коду сделать. Я не знаю, какую сделать коду. Однажды я назвал себя поэтом. Случайно как-то выбралось. Потом с большим неудовольствием об этом я вспоминал. Об этом и о том, что про октябрь, когда в осенней роще витают очень желтые листы, сказать «люблю, как Пушкин» много проще, чем так любить, как любишь только ты. Что ничего не скажешь в оправдании, то недоступно в будущие дни, когда найдут старинные издания и усмехнутся. Боже, сохрани.